80-е годы прошлого века на месте памятника на въезде в Горис был построен прототип памятника, архитектор Зангер, получивший название Зангер. Памятник снесли в 2001 году, а на его месте построили новый памятник. В декабре 2017 года началась реконструкция снесенного памятника на правой стороне трассы Горис-Степанакерт, которая завершилась в июле. Церемония открытия памятника состоялась 7 июля, в день проведения мероприятий культурной столицы Горийского СНГ. Архитектор памятника Зангер.